Всем привет! Сегодня я вам покажу, как мы декорировали бутылку, пытаясь сделать из нее такую бутылку-камин. Мы взяли бутылку настойки, в принципе можно любую, лишь бы она была плоской. Взяли две коробки, одну побольше, другую поменьше, вырезали их в размер. Одна будет низом, там где будет дровник, а вторая будет верхом, та, которая поменьше. Она будет то место, где у камина, собственно, сам очаг. Но забегая вперед, хочу сказать, что верхняя коробка была не нужна, потому что бутылка полностью утопилась в эти коробки, и сама идея украшения как бы пропала. Поэтому сразу говорю, что верхнюю коробку не надо было использовать. Но если у вас бутылка не 0,25, а, например, 0,5, то вполне, наверное, можно так сделать. В общем, смотрите, как делали все это мы. Получилась у нас такая многострадальная конструкция, которую я переделывала 3 раза. Конструкцию, когда мы склеили на горячий клей, мы изначально обклеили для текстуры такими обоями. Флизелиновые, они, по-моему, у нас был небольшой кусочек, даже не знаю, откуда он остался. И мы как будто кирпичики такие вырезали и наклеили. Но вообще можно было использовать и пенопласт, как многие это делают. Но в итоге, потом, когда я переделала во второй раз, я обклеивала салфетками, которые тоже такие текстурные. Не просто гладкие, а с выпуклостями. И в принципе получилось очень хорошо. Поэтому я думаю, что изначально можно было просто обклеить теми же салфетками. Для дровника мы использовали веточку, просто нарезали ее секатором по глубине вот этого вот вставочек, которые я сейчас клею на видео. И мы не клеили на термоклей, хотя изначально я хотела бревнышки наши закрепить, потом я решила, что это будет лишнее, потому что они достаточно плотно у нас туда легли. Клеили мы наши, так скажем, кирпичики на обычный клей ПВА, и в дальнейшем мы все приклеивали на него. Изначально мы хотели, чтобы камин у нас был коричневый. Я попросила дочь его разукрасить, но что-то там пошло не так с красками, и он получился ужасного цвета. Потом мы решили прорисовать кирпичики черным, получилось еще хуже. Очаг мы сами рисовали на обычной бумаге. Затем из ватных дисков мы вырезали вот такие вот носочки для подарков и перекрасили наш камин в белый цвет, но тоже получилось не очень. Как я уже говорила, саму бутылку мы слишком задекорировали, поэтому я убрала верх и обклеила саму бутылку салфетками, чтобы все-таки было понятно, что же это. Но когда я все это обклеила, мне показалось слишком массивно для такой маленькой бутылки, поэтому я убрала то, что было сзади платформу, обрезала ее, как бы укоротила, приклеила туда картон, снова обклеила все это салфетками и украсила для Нового года.